Заверила? Да, заверила. Я велел не приводить его сюда. Он сам захотел приехать, так что... Ладно, сынуль, я буду ждать в машине, хорошо? Хорошо. Слушай, каждое слово в том письме правда. Мне нечего добавить. Я любил читать твои письма. Перечитывал каждое по многу раз. Потом целых 7 лет от тебя ни слова. А потом это письмо. Я оказался не нужен тебе, даже когда ты узнал, что выходишь. Нет, это не так. Просто есть вещи, которые уже невозможно вернуть. Ты и мама, вы теперь идете своей дорогой, а я своей. И что, так и будешь тупо жить дальше, Не пап? важно, что я буду делать. Ты должен заботиться о себе и о маме. Я понимаю, зачем ты отталкиваешь нас. Пытаешься защитить. Но ты уже отсидел свое. Все позади. Позволь помочь тебе вернуться к жизни. Пожалуйста. Ты хочешь помочь? Да, хочу. Тогда отвали. Ты долбанный неудачник! Поехали.